Наталя Турбіна сьогодні в нашій студії як подарунок для всіх жінок, які чекають, чекають із сьогоднішнього дня на подарунки. Будь ласка, Натальку Наталю, проходьте. Доброго ранку. Добралера. Доброго, доброго ранку. У нас свята, як правило, проходять. Ну знаєте, напередодні свята ви ж знаєте, сьогодні скоше корпоративне, 8 березня, а родина буде 8 березня. Так. Просто хочеться дійсно, щоб ви подарували якусь пісню. Сразу? Сходу? Мор, Тому. я к вам зручно. По поводу, кстати, корпоративного. Да? Знаете, что если вас мужчина 6 марта поздравляет с 8 марта, значит, вы его коллега. Если 7 вы его любовница, а если 8 вы любимая женщина. А если не поздравляет, то вы его жена. Браво! Тебе коли будуть вітати? І шостого, і сьомого, і восьмого. А ще й 9 під час прибору ефіру. Давайте поговоримо, а потім заспіваємо. Я Як? розумію, що ви будете розпіватися. От дивіться, ми говоримо про видатних жінок. Зокрема, окрім всего, кто для вас видатна жінка? Ой, вы знаете, сейчас спросили, я хотела сказать мама, но я, наверное, скажу бабушка. Моя бабушка для меня это... А <laughs> это... в чем ее, ее видатність такая? Ну, потому что... Бабушка вообще взвалила на себя, получается, всю нашу семью mm -hmm. и была главой семьи, даже моя прабабушка. Потом ее сменила бабушка, она воспитала меня, мою сестру, она следила за моими успехами, она моя фанатка, она сейчас воспитывает своих правнучек. Ну то есть бабушка это. Ну видоизмененность женки вас я так понимаю, не цекавляет. Вон и не есть для вас Ну, я не, не слежу, на самом деле. Хотя, ну, я сейчас буду говорить какие-то банальные вещи. И, например, там, «Принцесса Диана». Ну это вы скажете, а вы просто слышали это из телевизора. Да нет, наверное, вот как женщина действительно, но вот сейчас вылезла еще какая-то информация, что у нее был с голливудским актером известным, все время вылазит что-то, еще был один роман. То есть все-таки был некий миф принцессы, но на самом деле сердце жаждало любви этого Ну просто человека. почему вспомнила про Диану, потому что накануне посмотрела фильм «Золушка», и вот я как раз после этого подумала, кто бы для меня был таким вот прототипом вот этой вот девочки из этого фильма. Для мене це якраз принцеса Діана. Ну, ще Грейс Грізькелі теж у неї доволі сказкова історія. Але знову ж таки, і в казках бувають ті сторінки, які <свісно> нам чомусь не дописують. Так, Наталью, я больше не уверена, что уже гитарист готов. До речи, давайте познакомимся с вами. Э, это Тимур. Тимур Петербургец. Да, он мне будет сегодня помогать. Ну, ось. Тому с добомого Тимура, Наталью, засыпивай. Песня посвящается всем мамам. И песню я написала Паза в прошлом году, в ноябре. Э, когда поняла, что я все время пытаюсь быть лучше, чем есть, и иногда просто мне звонит моя бабушка, даже не мама, я не общаюсь, а со своей бабушкой. Я не беру трубку только потому, что она опять скажет: "Наташа, э, я хотела тебя видеть такой, а ты там немножко не дотягиваешь". Хочется быть лучше и лучше, поэтому иногда прячусь от родителей, прячусь от мамы, от бабушки. Поэтому, если они вам звонят, общайтесь с ними и говорите, что у вас э, как есть, не обязательно там что-то плохо, что-то хорошо и об этом, собственно говоря, и песня. Слухаем. Так незаметно опустилась ночь в города и вновь. Сонница взяла в тиски до утра. А я смотрю, как улыбаясь, спит в кроватке дочка. И точно знаю, ты еще не... Мама, я хотела позвонить и написать. Мама, как бы много я могла бы рассказать. Мама, ты же знаешь, даже то. Ты снова звонишь, а я снова не беру трубку. И не потому, что не хочу говорить, а чтобы не сказать, как мне сейчас трудно. Я напишу смс, что все хорошо и что просто нет времени. И ты не представляешь, как важно, чтобы ты в это поверила. Мама, иногда так хочется повернуть встать время, найти точку, откуда все начиналось, и вернуть то, что неизбежно утеряно. Я считала, что счастье в мечтах, которые когда-то сбудутся. Но я живу, чувствую и люблю сегодня. И ты знаешь, мама, я счастлива, а все плохое забудется. Мама, я хотела позвонить и написать. Мама, я могла бы очень много рассказать. Мама, но я лучше снова промолчу. Мама, я тебя опять расстроить не хочу. Мама, я хотела позвонить и написать. Мама, как бы много я могла бы рассказать. Мама, ты же знаешь даже то, чем молчу. Мама, я тебя люблю, я тебя люблю, я тебя люблю. Хочется сказать, позвоните маме. И не обязательно 8 марта, просто позвоните и скажите, как вы ее любите. Знаете, Наташа, спасибо большое. Песня хорошая, но я же не могу... Когда-то три года назад э, наш учильник Киевский каждое свое интервью заканчивал этим выражением. Позвоните родителям, позвоните маме. Готовьтесь, мэры, думаю, скоро это место будет вакантно. Ну, слушайте, вот вся песня народилась, она вправде историю Расскажу. Песня песни ⁇ Грабли ⁇,⁇ Жортевли ⁇ какого канала ⁇ Дни ⁇ Нет, Не Не, наоборот, эта песня родилась самая первая. Она была до грабли. Грабли ⁇ это было уже в процессе потом. Грабли ⁇ это была песенка, которую вы спели со Сверидовой и Галибином, заметными ведущими радио. Ведущими, так вот, скажите, пожалуйста, клип на песню ⁇ Врабли вышел уже 50 ⁇ насколько я понимаю. За день до, за за до загибли Сергея. Да. да? Кто спевает на медали эту песню? Мы пока оставим просто ее, как есть, для эфира. Пока мы не будем ее петь ну, вместе. Но я не могу. <laughs> просто так не хотела сегодня говорить о грустном. Вот. Но... Но есть память грустная, да, а есть и хорошая. Но Серега был он таким был веселым. Я даже не знала, что делать с этим клипом, потому что это просто, э, ну, это было столько большой неожиданностью для нас всех. Но мы решили, что вот пусть он останется в памяти таким вот веселым заводным. Э, кстати, о песне "Грабли", она основана на реальных событиях, и каждый куплет имеет своего прототипа. Вот иногда жизнь напоминает семейные грабли, так гребтися, гребтися и на дитяпку.